Перед вами целая коллекция различных изделий, экологического чистого материала и изготовлено в домашних условиях без всяких приспособлений. Из бутылок из-под подсолнечного, оливкового и, других масел бутылки очень изящные, маленькие. С них очень легко делать красивые такие вот рюмки. Конструкция точно такая же. Все это разбирается. Берется верхняя часть. Подбирается, чтобы по, по виду было красивое. Нижнюю часть той бутылки, она такая гофрированная. Обрезаем по минимуму. Приклеиваем сюда пробку эту, соединяем и получается вот такая. Если надо покрупнее. К примеру, вот когда надо в виде фужера сделать. Здесь чтобы, с длинной ножкой. Поэтому точно так же нижнюю часть обрезаем. Верхнюю часть, это кстати тут не, не разборная, по-моему, вот это вот, да? Вот. Верхнюю часть мы используем, а нижнюю часть тоже или круглые. Вот это подсолнечное масло, кстати, это самое. И берем кусочек трубочки. Кстати, это пластмассовая труба, трубка, которая используется из, из них изготовляет водопровод, домашний водопровод. Трубы водопроводные. Приклеиваем клеем. Здесь приклеим эту пробку кверху, верх, гладким до трубочки, вставляем сюда. И получается у нас вот такой стакан. Есть еще вот такое. Это донышко можно плоским вот так ставить. Если его перевернуть, вот так, то иногда при определенных формах верхней части иногда лучше смотрится вот так вот. Так, и еще э, все эти рюмки и фужеры, можно культурно вот упаковать для хранения в квартире, если взять вот эту тару, экологически чистую, в которой мы получаем там продукты из курятины, мясо и, и так дальше. И сюда маленькие эти рюмочки. Так оно может храниться. Так, среди этих всех изделий есть серия э, подсвечники. Вот он может быть вот такого размера. Я объясню потом, как это. Вот. Может быть вот такого. Может быть вот с ручкой вот такой. Может быть вот такой. Более-менее хоть маленький, но оригинальный получился. И здесь я уже усложнял для того, чтобы придать какой-то более привлекательный вид. Значит, Если вот эта конструкция, то здесь очень просто. Но нижнюю часть с этой же бутылки среднюю выбрасываем, вставляем, приклеиваем. Горлышко здесь уже есть с резьбой. Но сверху приклеиваем из другой маленькой бутылки срезанной и наклеево приклеим к дну. а сюда вставляется уже свеча. Диаметр его как раз упадает в бутылках как раз упадает с диаметром свеч. Если что-то будет капать, то здесь оно будет останавливаться. Здесь вот второй вариант. Просто разрезается на две части бутылка, делается вот эта окантовка для красоты, как говорится. Пробка там уже, вот эта ж, с резьбой уже есть из полистирола сделал такое колечко и вставляется свеча. Если что-то будет капать, оно будет где-то сюда, вы потом можете его убрать. Если взять вот, вот из этой серии, с ручкой, которая, оно очень удобно на одну, на одну свечу всего. То есть донышко выражается вот таким образом, не прямо, а вот под таким углом, чтобы эта часть была свободная. Потом берется <coughs> пластиковая трубка, которая используется в водопроводах. Магазины этих пластиковых труб разного диаметра сейчас не металлические трубы водопроводные, а вот с этой пластмассовой. Отрезается кусочек, внизу приклеивается, вверху горлышко от другой бутылки, в данном случае это из подсолнечного масла. Это. Там резьба немножко другая, быстро закручивается, мелкая, и приклеивается. Сюда вставляется свеча и приделывается э, ручка. Возможно, некоторые спросят, вот проблема ручку сделать. Здесь очень просто. Берется кусок полистирола, нагревается на газу, оно размягчается. Или, если кто не, не, может на газу, можно в горячую воду вставить. Она размягчается и тут же в руках ее загнуть как угодно. Оно через секунд 10-20 уже застывает. А потом клеем молекулярным, я сейчас покажу, приклеивается. А для бутафории, чтобы создать видимо, что оно прикреплено чем-то, фломастером рисуются две черные точки. И создается видимо, что оно прикручено. Ну и последнее с этих э, усложнено. Все, что будет капать, будет в эту чашку, которую можно отдельно потом убрать, если есть необходимость. Вот, Используют только нижнюю часть, э, нижнюю часть бутылки, приделывая вот этот вот ободок такой. Это так для украшения. А вот это из другой бутылки верхнюю часть касается приклеивания, то можно приклеить клеем молекулярным или 88-м клеем. Он тоже хорошо держит, но это будет накладно, потому что каждый пузырек сейчас дорого стоит. Поэтому проще купить вот такой пистолет, использовать молекулярный клей, вставляется Включается оно в сеть и нажимается, здесь имеется камера, нагревается. Этот полистирольный молекулярный клей нагревается и при нажатии вот, вот этой вот ручки, оно здесь в, виду, в жидком виде выходит. Вы намазываете, к примеру, вот если вот это надо приклеить. Надо в обязательном порядке, чтобы он хорошо нагрелся. Это минут 15-20 надо. И с помощью вот этого пистолета на нижнюю часть выдавливаете клей. Выдавливаете клей на саму пробку и потом быстренько вставляете. Оно буквально через 30 секунд уже держится. А через минуты 2-3 оно уже полностью готовое. Для... Того, чтобы хорошо, когда делать вот этот ободок и было удобно резать, и чтобы получались они параллельно, надо использовать большие ножницы. Тогда за одним ходом оно разрезает и очень хорошо. Тогда можно э, выполнить, чтобы эти разрезы были параллельные. Ну, а в конце я что хотел, хотел сказать, что если кому-то чего-то понравилось и они хотят ее такую конструкцию изделия повторить, так это очень просто. Пробуйте, экспериментируйте, у вас всегда получится. Желаю успеха.